Так, ну давайте я потихоньку отмечаю. Даша Булавина есть, Ведмить Настя есть, Диана есть, Влада груба есть, Андрея Ермака не вижу. Заборонилова Даша есть. Есть. Здуринка Миша есть, Ира Ежикова. Тут. тут. Так, Юля Коновалова тут. Денис Костенко. Не вижу. Илона Лапенко. Денис есть? Кстати, Костенко? Да, и... да, да. Денис, извини, ага. Так, Илона Лапенко и Богдан Хромей выходят. Лиза Лоза есть. есть. Ярик Максименко есть. Ильина Заренко не вижу. София Родькина есть, Виталика не вижу. Стас... Я на месте. Есть, Виталик, да? Хорошо. Стас Суховольский есть. Даша, да, ты... Виталик, Илья. Илья Назаренко? Да. Ага. Виталика нету, Илья есть. Понял. Так. Нигина. Так. Сейчас. Итак, Илона Лапенко заходит. Ярик Хромей, заходит. Денис Калич. Заходит. Владик Шаповал заходит. Так, э, Богдан, Ярик, вы вдвоем? Так вот я здесь. Ага. Вот какие вы. Так, Мирослава нет, я не вижу, да, Халова? Я есть. А, здесь, Мирослава, извини. Так, Вика Шитикова. Я есть. Ага, хорошо. Сережа Зуев. Так, Сережи нет, нет нигины и к Даши, да? Нет, все остальные. Даши тылык не будет. Нигина есть, а Даши тылык не будет. Понял. Что? Так, ну, так, вот он Сережа. Хорошо. Так, и так как мы работаем на этой неделе, сегодня мы решаем с вами задачи. Немножко посмотрим на ту самостоятельную, которую вы делали на модле, да, вот вчера, которая закончилась. Где там ваши вот ошибки были сделаны? Решаем задачи по выработке струму за допомогою генератора, тобто изменный опер Завтра вы работаете самостоятельно, смотрите видеоурок, работаете с ним. А в пятницу мы делаем лабораторную работу. То есть вам нужны тетради. Три тетради у меня в школе. Миша Сдоренко, Денис Костенко, и Денис Ткалич. Вот вы мне тогда... И... А я уже забрал тетрадку. Забрал, хорошо. То есть Миша и Денис, да, ваши тетради в школе. То есть вы должны их забрать до пятницы. Хорошо? Я уже забрал. Ага, добро. То есть остался только Денис. Ладно. Все, и в пятницу мы делаем работу, а вы мне вместе делаем. То есть вы мне потом делаете фотоотчет и мне отправляете. Так, ну теперь смотрим. Так, ну теперь смотрим. Куда смотрим? Ага, вот. Вот я включаю. Так. Итак, перед вами тот график, с которым вы работали самостоятельно, делали самостоятельно. Видно всем? Дети? Да. Ага, хорошо. Так. Ну вот а теперь разбираемся с графиком. Значит, я работы все перепроверила, то есть там немножко оценка изменилась, у некоторых немножко в лучшую сторону. Оценок много хороших и разных. Значит, совсем разные оценки я не поставлю для первого раза. То есть вы теперь, ну, я подскажу, куда посмотреть, да, на что обращать внимание. То есть, ну, может быть, это была домашняя работа, то есть оценки, которые более-менее нормальные, я поставлю. Так, теперь смотрим. Итак, первое питание было. Максимальное значение силы струму. Вот, будь ласка, Лиза, Лоза. Яке ж максимальне значення сили струму? Максимальне тут буде 0,06 ну, мікросекунд. Так, ліза. Максимальне значення сили струму. Ось сила струму за вертикальною вісью. Да, 6. Шість чого? А шість мікроампер. Шість міліампер мілі Тобто обов'язково треба дивитися на позначення біля осі 6 мА. А якщо б там сказано було в самостійній записати в амперах, то треба було перевести в ампери. мілі це одна тисячна, то не буде не 6 ампер, а 0,6 ампер. Так, і, да, виключі, пожалуйста, звук свой. Угу, так. Всім зрозуміло. Якщо ні, то задайте питання. Так. А, так, так єм. А коли сила струму уходить вниз за нуль? Там вона дорівнює нулю чи там вона стає від'ємною. Вона не дорівнює нулю. Вона тече в протилежний бік, да, і тому вона від'ємна, але досягає такого ж значення 6 мА. Зрозуміло? Так. Тобто, ось якщо електрончик, я тут понамалюю, да, то електрон рухається, рухається праворуч, РС на нього діє праворуч. Він змінює свою швидкість і змінює швидкість так, що сила струму змінюється від нуля до шести тисяч ампер. Тоді на, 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 ЕРС змінює напрям. Тепер електрон вже не, не туди вона його рухає, а в протилежний бік починає його рухати. І теж РС зростає, сила струму зростає до такого ж значення тільки в протилежний бік. Тоді знову туди рухається, тоді знову туди рухається. Оце і є електромагнітні коливання. Uh -huh. Так, добре. Прибираємо тепер це все. Так, далі. Друге питання. Період коливань сили струму. Будь ласка, дуже-дуже хоче знайти період коливань Деніс Ткалич. Денис включайся. Да, я тут. Ага, будь ласка, период колывань. Вы же были в эту работу? Денис? Я не, не знаю. Так, Ира Южикова, будь ласка. Ну, это получается... Э... Ира, сколько клетинок? Давай с этого начнем. Сколько клетинок будет период коливания? Три. Три. То есть вот от этой точки, да, ищем. Период, а что такое период коливания, Ира? Но это получается, ну, как я понимаю, это от высшей точки, там где вы сейчас поставили ну, точку, Точка. и до э, следующей волны, которая пойдет вверху. До, до следующего горба, да? То есть да. Вот, вот это расстояние это период. Совершенно верно. Четыре точки. Ага, четыре клеточки, да? Да. Четыре клеточки. Ну а теперь же смотрим, что ж тут по клеточкам известно. Вот стоит тройка. И тут вот я сейчас открыла, тут видно эту, это тире, да, там было его не видно. Вот оно. То есть две клетки это три. Следующие две клетки это шесть. Следующие две клетки это девять. Вроде все нормально. То четыре клеточки период шесть. Так, Ира? Да. Нет, шесть. То есть шесть секунд? Ну, шесть мк это? Мк это микро.